Смертельная авария в Усть-Куломском районе, произошедшая буквально на днях, унесла жизни 3 человек. Столкновение в Сосногорском районе тоже привело к смерти человека. Эти ДТП подвигли автоинспекторов снова запустить операцию «Трасса». Всего с начала 2018 года на столичных дорогах произошло 54 дорожно-транспортных происшествия. 3 человека погибли, 69 обращались с различными травмами. Примечательно, что 5-я часть всех дорожно-транспортных происшествий произошла на пригородных автотрассах, таких, например, как эта. Наша съемочная группа еще не успела доехать до места съемок, но уже стала свидетелем аварии. Поворот на поселок Выльтыдор не поделили ВАЗ-2110 и «Шкода». Водитель иномарки обратилась за медицинской помощью. Ей повезло, средства безопасности сработали, и все остались живы. В основном происходит это из-за того, что человек сам надеется на себя, что с ним ничего не произойдет, что все произойдет хорошо и тому подобное. А ведь дорога – это, как говорится, место, где повышенная опасность. И самонадеянность, она влечет за собой порой тяжкие последствия, которые произошли у нас в Сыктывкаре. По статистике МВД, большинство дорожно-транспортных происшествий за последние 2 месяца – это именно столкновения машин. На 2-м месте – наезды на пешеходов. Операция «Трасса» призвана выявлять и пресекать нарушения на дорогах. Особое внимание инспекторы уделяют соблюдению скоростного режима, правильной перевозки детей и грузов. На этом участке уже в первый час работы нашли нарушителей. Остановленный сейчас водитель большого груза перевозил груз без документов, без путевого листа, без документов на перевозимый груз. Соответственно, каким образом он вообще перевозит этот груз и куда он его перевозит, и кто разрешил вообще ему управлять этим транспортным средством, в настоящее время разбираются автоинспекторы. Усиленно дежурить на дорогах автоинспекторы будут до 30 марта. В свою очередь, представители общественного совета при УМВД Сыктывкара проведут акцию «Повод для обгона», разъяснят водителям опасность этого маневра и напомнят о том, что дома их ждут родные. Евгений Стокос, Иван Богомолов, телеканал Юрган.